Зимой мне холодно внутри, я боюсь заболеть или я уже болею. От холода у меня ломота в суставах, кашель. Есть очень простой народный способ. Нужно взять хлопчатобумажные носки, насыпать в них порошка горчицы. Для взрослого человека 2 чайные ложки. Можно применять для детей 1 чайную ложечку, двойным слоем носки, сверху шерстяные носки и носить днем или ночью. Это позволит согреть тело и поможет бороться с простудой и болью в ногах.